Я проповедую сегодня на теме «Веселье народа зависит от народа». Если вы пишете «Веселье народа» или «Радость народа» зависит от народа. Откройте, пожалуйста, книгу царя Соломона, Притчи 29. Я буду читать 2 и 3 стихи. 2 и 4 стихи. Притчи Соломона, 2 и 4 стихи. Если у вас есть Библия, откройте. Притчи Соломона, 2 и 4 стихи. Когда умножаются праведники, веселится народ. А когда господствует нечестивый, народ стенает. Вы слушаете, что я считаю? Обратите внимание, то, что Бог говорит. Когда умножаются праведники, что происходит с народом? Народ веселится. А когда господствует нечестивый, что происходит с народом? Народ стенает. 4 стих говорит, царь правосудием утверждает землю, а любящий подарки, то есть любящий взятки, разоряет ее. Еще раз. Царь правосудием, то есть справедливостью, законом, правосудием утверждает землю или страну, а любящий взятки разоряет ее. Братья и сестры, мы стоим в очень ответственное время. Мы живем в очень ответственное время в нашей истории, в истории украинского государства. Мы уже пробовали жить, когда в парламенте и в правительстве, где не было ни одного христианина возрожденного, кто живет по Библии. Но время пришло сейчас, когда мы можем еще делать один выбор. Мне рассказывают, что когда мы ходим на евангелизации, наши люди, что люди не хотят вообще идти на выборы. Но мы христиане с вами. Но я понимаю, что по закону Украины я как иностранец не могу заниматься политической деятельностью. Или составить, или направить за кого голосовать. Но, в принципе, это по закону я не украинец, но я в сердце украинец. По душе. Да. Это с одной стороны. С другой стороны, я как священнослужитель, как пастор церкви, я имею не только моральную обязанность, я имею обязанность от Бога. Обязанность от Бога учить и наставлять людей, повиноваться Богу, а также законам того государства, где они живут. Поэтому я проповедую сегодня с точки зрения христианина, и с точки зрения верующего, и с точки зрения Библии. Я обращаюсь к тем, которые живут, если кто-то, кто живет, если вы живете в Харьковском массиве, или в Дарнице, в среду, хотелось бы, чтобы вы собрались в среду 19 часов в Доме культуры завода «Вулкан». Там будет молитва, мы будем молиться за выборы в вашем районе и так далее. Так что приходите в «Вулкан» 19 часов, если вы живете в Дарнице или в Харьковском массиве. Аминь. Слава Господу. Но я хочу проповедовать всем сегодня, что это наша обязанность, и это от нас зависит, кто правит нашу страну. Слава Богу за демократию. Демократия предоставляет народу, людям возможность выбирать или избирать тех людей, которые должны или которые будут править ими. И Библия говорит нам, что радость или стенание в любой стране и в любом государстве зависит от выбора народа. Радость ли будет на нашей улице, веселье ли будет на нашей улице, или стенание зависит от нашей с вами выбора. Поэтому Библия говорит нам,
и дает нам подсказка. Бог дает нам подсказку. Какую подсказку дает нам Бог? Посмотрите еще раз 2 стих. Библия говорит, когда умножаются праведники, веселится народ. Страна любая, государство может веселиться только при одном условии. Если в власти приходят праведники, если люди, которые боятся Бога, люди, которые чтут Бога, люди, которые имеют праведное сердце, правят эту страну или умножаются. Тем больше будет и среди правящих, как мы говорим, правителей, тем больше будет верующих, богобоязненных, праведники, тем больше будет веселье в нашем государстве. Если не будет их, они, может быть, даже плохие люди сами по себе, хорошее желание. Но каждый человек знает, что все, которые идут туда, имеют, может быть, хорошее желание, но от них только зависит, исполнит это или не исполнит. Это не в их силах составить весь депутатский корпус, что-то принять какое-то определенное решение. Но когда Бог с человеком, тогда сам Бог идет впереди него. Тогда Бог ему помогает преодолевать некоторые трудности, которые впереди. Но я не буду говорить про кандидата или про депутата сейчас. Это другой разговор. Мы будем молиться, что Бог даст нам возможность провести учение и собрание, и отдельное с депутатами будущее. Но сейчас я хочу говорить с нами, с народом, как верующие. Что Бог говорит нам делать? Чтобы мы делали выбор в пользу праведникам, в пользу людям, которые чтут Бога. Что такое праведность? Может быть, вы не знаете. Праведность – это не то, что мы зарабатываем сами по себе. Каждый человек, кто живет на этой земле, знает, что мы все грешники. Каждый разумный человек знает, что он грешник. Я грешник, мы все грешники. Но когда мы приходим к Иисусу, мы каемся во всех своих грехах, мы обнажаемся перед Богом. Когда мы обнажаемся перед Богом и признаем Ему, и исповедуемся Ему, что Господь, я знаю, что я грешник, я несовершенный. Вот мои слабости, вот мой грех. 1, 2, 3. Я прошу Тебя, прости меня. Я каюсь во всех своих грехах. Бог видит, что мы не самонадеянны, что мы не полагаемся на себя, что мы полагаемся на Него. И когда мы призываем кровь Иисуса, кровь Иисуса омывает нас и очищает нас. Иначе говоря, давайте откроем, я вам покажу в Библии. 2 Коринфянам, 5 глава, 21 стихи. 2 Коринфянам, 5 глава, 21 стихи. Вернее, с 20 стиха по 21 стихи. Итак, мы, посланники от имени Христова, и как бы сам Бог увещевает через нас, от имени Христова просим, примиритесь с Богом. Вы видите, что написано? Мы с вами верующие, посланники от имени Бога. И просим, и Бог через нас увещевает, чтобы люди примирялись с Богом, примиритесь с Богом. 21 стих. Ибо не знавшего греха, Он, Иисус, не знавшего греха. Вы все знаете, что Иисус не знал греха, Он не был грешником. Иисус, не знавшего греха, сделал для нас жертвою за грех. Он сделался для нас жертвою за грех. Он сам не был грешник, но Он сделал себя жертвою, чтобы простить нам наши грехи. Так, чтобы мы в нем сделались праведными перед Богом. 2 человека, пожалуйста, сюда. Игорь, как раз. Ты, кто еще там? Иди сюда, брат. Допустим, Игорь грешник. Вы только что слышали, что он был в банде, мафиозной банде. Потом Бог его спас. Скажем, что это Иисус. Наверное, он тоже был в банде раньше.
Тоже занимался буддизмом. Тоже занимался буддизмом. Бог, видите, как Бог помиловал. Бог превратил их в таких покорными людьми. Это только Бог может делать. Какая сила может изменить таких людей? Послушайте, я тоже знал, как я был раньше. Я тоже был грешником. Но как мы можем получить прощение? Как мы можем получить помилование, праведность от Бога? Слушайте, братья. Некоторые люди обвиняют нас. То, что мы принимаем всех. Мы принимаем бывших бандитов, мы принимаем бывших наркоманов, бывших алкоголиков. Что вы делаете с ними? Мы знаем, что делать с ними. Мы указываем им Библию. Мы указываем им крест. Мы указываем им Иисуса. Когда человек приходит к Иисусу и раскаивается, допустим, этот Иисус, это Иисус, это, ты не Иисус, конечно, ты знаешь. Это иллюстрация, пример. И он грешник, допустим. Он приходит к Иисусу, ты смотри на него. И кается в своих грехах, допустим, станет да. Кается во всех своих грехах. И исповедуется Богу свои грехи. Иисус же умер на кресте. За что? За грехи, не просто за нас, за наши грехи. Потому что с грехами мы не можем иметь доступ к Богу, с Богом. Поэтому, когда Бог видит, Иисус видит, что его покаяние искреннее, что он от души действительно кается, и все Бог так делает, что все его грехи переходят на Иисуса. Что Иисус делал? Он взял грехи наши. На кого? На себе. То есть Иисус собирает все его грехи и своей кровью, когда его распяли, в духовном мире это все происходит в душе, то есть в духе, в его внутри. Кровь Иисуса автоматически омывает его от всех его грехов, и Иисус собирает все эти его грехи. Это то, что Иисус делал, почему он был распятый. На кресте, когда он распялся там, чтобы всякий человек, который приходит к нему, встает перед крестом и кается в своих грехах от всего сердца. Как только что он исповедует эти грехи от всего сердца, и Бог это видит, Бог сердце видит, и Бог видит, что это искренно, грехи этого человека Иисус собирает на себе, на кресте. Вот почему он там висит. Чтобы на веки веков, кто бы не обратился к нему, всегда получил очищение. И кровь Иисуса омывает его. И что там написано в 2 Коринфянам 5, 21, который мы читали, написано, что он, не знавшего греха, сделался, за нас жертвою за грех. Он взял наши грехи, чтобы мы могли получить праведность через него. Это значит, допустим, Иисус уже простил его. Иисус был раньше святым, так? Иисус единственный праведник, который жил на этой свете, это Иисус, который не загрешил ни один грех. И когда грешник приходит к Иисусу, Иисус снимает его старую одежду, то есть обложка его, греховная, можно, да? Прошу прощения, это пример, Иисус, допустим, это его одежда греха, это его ветхая природа, греховная суть раньше. Иисус снимает, Иисус принимает это на себе и дает ему свою одежду. А какая одежда была у Иисуса? Праведность. Он был святой человек. Он дает ему одежду праведности. Идет на него, правда? Послушайте. Так что теперь, в настоящее время, Иисус стал бы, все грехи его теперь лежат на кого? На Иисуса. А праведность Иисуса передана кому? Ему. Так, это то, что происходит, когда мы приходим к Богу покаяние. И когда мы каемся, и мы ходим с Богом, тем больше мы ходим с Богом, тем больше мы сохраняем эту одежду праведности. Тебе не хочется грешить больше. Тебе не хочется делать развратными делами, которые ты делал раньше. Это становится для тебя чуждо. Только если ты сам сознательно, потому что Иисус никого не обвязывает. Только если ты сам сознательно скажешь, Иисус, я не нуждаюсь больше в этой одежде праведности. И сознательно сними с себя
Божью праведность, отойдешь от Бога и начинаешь опять грешить. Это уже твоя проблема. Но если ты будешь жить и ходить с Иисусом, Иисус ходит с тобой, его одежда праведность с тобой, ты читаешь Библию, ты живешь по Слову Божьему, ты молишься Ему, ты ходишь с Ним, ты сохраняешь его праведность. Так что даже когда ты грешишь, потому что все равно ты будешь грешить иногда. Хотя не хочешь, потому что мы живем в этом греховном мире, иногда мы все равно будем спотыкаться, будем грешить, будем падать. Но как только что ты грешишь и падаешь, если ты искренне в сердце не отошел от Бога, ты не хочешь грешить, только так получилось, то Бог автоматически, как только что ты просишь у него прощения и каешься за эти грехи, Бог автоматически омывает тебя и сохраняет его одежду праведность на тебе. Но если ты отойдешь от Бога, от Иисуса, ты не читаешь Библию, ты не ходишь, ты не служишь Ему Божьей искренней души, ты сам, получается, снимаешь эту одежду праведность, что это мне не нужно. И тогда человек может опять идти в обратную дорогу. Это значит идти по дорогу в ад. Но, братья и сестры, то, что люди, которые попадают на небо, не люди, которые были спасены 10 лет тому назад, только однажды, а потом отошли в мир. Люди, которые попадут в Царство Божие по Библии, это люди, которые получили прощение у Бога и продолжали служить Ему до конца своих дней. Так наследуют Царство Небесное. Давайте я вам покажу одно место Писания. Откройте Колоссянам, 1 глава. Колоссянам, 1 глава. 20 стиха по 23 стихи. Колоссянам 1, 20 по 23 стихи. Вы открыли? Колоссянам 1, 20 по 23 стихи. Посмотрим, что Бог говорит об этом. Вы нашли? Так, 20 стиха написано. И чтобы посредством Его, посредством кого? Иисуса. Чтобы посредством Иисуса примирить с собой все. То есть Бог посредством Иисуса примиряет всех с собой. Так? Умиротворив через Него, сделает мир через Него, кровью креста Его, и земное, и небесное. То есть, благодаря Иисусу и через Его кровь, Бог, земное человек, находит отношение, прощение и находит контакт с земным Богом, небесным Отцом. То есть, благодаря тому, что брат наш грешный, скажем, что земной грешный человек, обратился к Иисусу, сейчас, потому что его грехи перешли на Иисуса, Иисуса праведность перешла к нему, он теперь имеет доступ к кому? Богу Отцу. Если он начнет читать Библию сейчас, он начинает понимать эту Библию. Поэтому люди, которые не возрождены, не могут понимать Библию, когда они читают. Поэтому если он теперь начнет читать Библию, потому что его совесть уже очищена, его душа очищена, он начинает понимать Библию, и он уже имеет отношение с Богом Отцом. Он может жить с ним, рассказывать ему, молиться ему, и как это отношение между ними уже отношение Отца и Сына. Мы дети Божьи, а он наш Отец, только он живет на небе. Теперь дальше, читайте дальше, 21 стих. И вас, речь идет о нас, верующих, и вас, бывших некогда отчужденными. Вы знаете, что мы когда-то все были отчужденными, далеки от Бога, так? И врагами по расположению к злым делам. Раньше мы были расположены к злым делам. Правда? Конечно. Ныне, теперь, примирил в теле плоть его, то есть через его тело, через плоть его, Иисус примирил нас, так? Смертью его, чтобы представить вас, чтобы представить нас святыми и непорочными, и неповинными перед собою, перед Богом. Братья и сестры, слушайте, благодаря крестную смерть Иисуса, и благодаря тому, что мы пришли к Нему уже, каяли в своих грехах, как мы сейчас предоставляемся перед Богом?
22 стих. Ныне, как мы выглядим перед Богом. Ныне примирил в теле плоти Его, смертью Его, чтобы представить нас какими? Это что обозначает? Это значит, теперь Бог смотрит на Игора, вы видите его, не как на бандита. Потому что Бог, его грехи, за то, что он занимался этим, уже перешли на Иисуса. Бог уже очистил, своей кровью уже очистил его душу. Поэтому теперь перед Богом он предоставлен каким? Святым, непорочным и неповинным, праведным перед Богом. Бог теперь не видит его грехи, если он не продолжает в этом грехе, конечно. Бог теперь видит праведность Иисуса, в котором он одет. Бог теперь видит кровь Иисуса, который его очищает. Вот что происходит, когда мы приходим к Богу. И поэтому такой человек уже имеет силу от Бога жить правильно, искать праведность. И вы знаете, как мы были в миру раньше с вами? Мы хотели бросить курить, мы не можем. Мы хотели бросить пить, мы не можем. Мы хотели бросить курить, мы не можем. Мы хотели не изменять жены или мужа, мы не можем. Мы стараемся, но не получается. Говорю, я больше не буду. И я опять делаю это. Почему? Потому что сам человек по своей натуре не способен сам преодолеть грех. Хорошо, ты перестань пить, ты что-то другое найдешь. Перестань курить, что-то другое найдешь. Победить грех человек сам не может. Но когда ты приходишь к Богу, когда мы пришли с вами к Богу, что случилось? Раз, смотрю, легко мне стало. Не тянется к греху больше. Потому что Бог собрал твою греховную природу и дал тебе природу праведности. У тебя будут еще проблемы, но если ты каешься, ты полагаешься на Бога, ты живешь по Библии, молишься, общаешься с Богом, то у тебя не будет проблемы делать вещи, которые правильные. Итак, спасибо вам большое. Вернемся к нашему месту Писания, откуда мы начали. Притчи 19:2. Там написано, что страна будет веселиться только тогда, когда что? Когда праведники царят. Когда праведники правят, умножаются. Слушайте дальше. Кто такой праведник? Вы теперь можете ответить? Праведник — человек, который перед Богом ходит правильно. Человек, которого Бог очистил. Человек, который уже осознал себе кем? Грешником. И уже подошел к Иисусу. И уже обменивал свою старую одежду на одежду праведности у Иисуса. Вот, этот человек считается праведником. Почему? Потому что теперь у него есть сила от Бога. Он служит Богу. Вместе с Богом он имеет силу творить добро. Его злая натура изменена на натура добра. Поэтому мы не побеждаем зло злом. Поэтому мы побеждаем зло чем? Добром. Потому что мы получили природу Иисуса. Поэтому невозможно человеку, который живет в миру, послушаться слову Иисуса. Когда Иисус говорит, если тебе дадут правую щеку, дай левую. Им тяжело. Но нам, с помощью Бога, потому что мы уже приняли природу Иисуса, нам легко это делать. Это не значит, что иди представляй свою щеку каждому человеку, чтобы тебе ударить. Не попадайте в крайности. Не надо фанатизмом заниматься в этом направлении. Но я просто имею в виду, что мы теперь имеем силу от Бога и желать делать добро. Вот почему Иисус, поэтому Библия и говорит, что именно эти люди, которые уже приобрели силу у Бога и способность у Бога творить добро, именно когда они размножаются в власти везде, именно тогда люди веселятся. Хотя нормальные люди, которые этого еще не делали, они, может быть, хотят тоже делать добро. Но по силу того, что у них старая природа, ветхая натура, все равно грешная. Они все равно будут, как бы они не хотели, все равно будут повторять то, что они не хотят делать. Все равно дьявол будет мешать им. Все равно дьявол будет препятствовать им. Вы слушаете, да? Но люди, которые живут по Библии, им намного гораздо легче. Так что, когда речь идет о том, что мы голосовали, и чтобы мы хотим, чтобы было веселье в нашей стране, имеется в виду прежде всего, чтобы найти богобоязненных людей. Люди, которые знают Бога, люди, которые имеют страх Господний, чтобы они прежде всего прошли и прийти в власти. Об этом мы будем молиться, и об этом ваша обязанность. Идти голосовать. Кто из вас еще не решил идти голосовать?
То до сегодняшнего еще не принял решение идти голосовать. Все уже приняли решение практически. Человек 5 только. Хорошо. То уже знает, за кого ему голосовать в своем округе. Слава Богу. А кто еще не знает? Видите, все равно много. Хорошо, те, которые еще не знают, пастор Виктор что-то сказал, я не знаю тоже. Слушайте, потому что я не могу вам сказать, я не вправе делать агитации. Но украинец может делать агитации. Поэтому подойдите к вашим лидерам домашних групп, или координаторам, или пастору Виктор, или пастор, или Валерий Александрович, или лидерам, которые у вас живут, спросите у них, здесь верующие есть у меня, кто верующий, кто праведник в моем районе, они вам подскажут, они знают все. Из разных церквей и так далее. Хорошо? То есть не будет проблем, это вас не должно остановить. Все равно идите делать ваш выбор. Аминь? Так, дальше читаем. Откройте, пожалуйста, Притчи 16 глава. Притчи 16 глава. Притчи 16 глава. 12 стих. Написано, мерзость для царей дело беззаконие. Беззаконное. Потому что правдою утверждается престол. Отметьте себе это слово еще раз. Мерзость перед царей. Царей здесь имеется в виду правители. Так? Это может быть депутат, это может быть президент или кто угодно. Мерзость перед для царей дело беззаконие. Братья и сестры, что это значит? Это значит, когда сами цари или законоиздатели, когда они сами делают беззаконие, Бог это видит как что? Мерзость. Слушайте, что такое беззаконие? Беззаконие это то, что против того же закона, который они сами приняли. Когда цари делают беззаконие, Библия говорит, что это мерзость перед Богом. Как не делать беззаконие? Нужно получить у Бога благодать и силу жить праведно. Эти могут иметь страх Божий и не делать беззаконие. И тогда не будет мерзость. Потому что если будет мерзость перед Богом за наши царей, то у нас проблема, неприятности. За мерзость воздается очень сурово. Грех это наказание, грех это унижение. Поэтому мы хотим, такие правители, которые дадут нам не мерзость, а которые дадут процветание страны. Потому что написано, что дальше там написано? Потому что правдою утверждается престол. Престол, вы знаете, что такое престол. Написано, утверждается кем? Как? Правдою. Слушайте, и это тут есть слово тем, которые идут депутаты. Слушайте, ваш престол, ваше положение, где вы находитесь, может утвердиться только правдою, праведностью. Как только что вы начинаете делать беззаконие, вы сами разрушаете основание вашего престола. Вы сами как будто разрушаете корни вашего престола. Потому что престол утверждается только правдою. Ты скажешь, а как тогда эти коммунисты или диктаторы, которые сидят во власти десятилетий? Слушай, в том-то и дело, что однажды их престол рушится. И рушится так, что ой-ой-ой-ой-ой. Но если ты хочешь утвердиться на том месте, которое Бог тебе дает в твоем бизнесе, если ты хочешь утвердиться на том месте, которое Господь дает тебе на твоей работе, если ты хочешь утвердиться на твоей семейном престоле, слушай, ищи правду. Если ты хочешь, чтобы твоя семья утвердилась, ты как муж правдиво относись к своей жене, своим детьми. И так далее. Ищите правду. Утверждайтесь правду. Только правда, только праведность утверждает престол. Вы поняли меня? Только праведность утверждает человека. Так, читайте дальше. Притчи, 14 глава, 34. Притчи, 14, 34 стихи. Что там написано? Мы все должны знать сейчас.
Здесь написано, праведность возвещает народ, а беззаконие бесчестие народов. Вы слушаете меня? Что возвещает народ? Праведность. Слушайте, и депутатам я еще вам говорит, то, что возвещает любую страну, это не даже экономические теории, или принципы, или, чудо, какое-то экономические вещи, или статистики, или деньги возвещают страну. Нет. То, что возвещает страну, на самом деле, Бог говорит. Не я говорю, брат. Вы знаете, написано. Это Бог говорит. Единственная сила, которая способна возвещать любого человека и особенно любого государства и любой народ, это что? Праведность. Только праведность может возвещать. Ты можешь иметь сколько денег хочешь. Ты можешь иметь сколько теорий, сколько умных голов ты хочешь. Но, если вы будете жить в беззаконии, этот народ упадет, и это государство, эта страна рушится. Рано или поздно. Если Бог говорит, мир пройдет, весь мир пройдет, но ни одно мое слово не пройдет неисполненное. Если Бог так сказал, значит так оно есть. Праведность только. Единственная сила, которая может возвести страну и народа, это праведность. Вот почему мы проповедуем век здесь, в этой стране. Вот почему мы проповедуем Евангелие, чтобы люди поняли, что они должны искать Бога. Тем больше люди приходят к Богу, тем больше праведности распространяется по стране. Тем больше люди, допустим, эти ребята пришли из банды, они перестали грабить людей, перестали наезжать на людей, перестали бить бизнесменов, пришли к Богу и стали нормальными жить. Тем больше правда Божья распространяется, тем больше страна возвещается. Аминь. Только праведность возвещает страну. Братья и сестры, украинцы, я должен вам сказать, что не национализм возвестит нас, не драки, не партия даже возвестит нас. Единственная сила, что способна нас поднять, это будет правда. Давайте будем искать Божью правду. И написано дальше, а беззаконие, это что? Это бесчестие для любого народа. Беззаконие, это бесчестие любому народу. Братья и сестры, давайте будем молиться тоже, чтобы праведность Божия, правда Божия пришла в нашу власть, пришла в наши правительства, пришла к нашим правителям, президенту, чтобы люди действительно могли, наш народ и наша страна могла быть возвещена Богом. У меня есть здесь книга цитатов. Я люблю читать цитаты великих людей. И здесь мы видим, я хочу прочитать вам некоторые цитаты, которые здесь. Здесь Джордж Вашингтон. Вы знаете, что такое Джордж Вашингтон, да? Американский, самый великий президент. Он пишет, невозможно правильно править миром без Бога и Библии. Он это себе открыл. Невозможно править миром без Бога и Библии. Дальше. Авраам Линкольн. Он тоже великий президент был. Я верю, говорит, что Библия наилучший дар Божий человеку. Все прекрасное от Спасителя мира передается нам через эту книгу. Слышите, что говорит? Интересно, правда? Так, вы знаете, что такое Кант? Философ, да? Кант говорит, существование Библии является наибольшим, наивысшим благословением, которое только человечество когда-либо испытало. Разве это не прекрасно? Достоевский говорит, гибель народу без Слова Божия, ибо жаждет душа его слова и всякого прекрасного восприятия. А так дальше говорит, здесь одна такое повествование маленькое. Послушайте. Один молодой человек однажды подошел к доктору Симпсону, так, известному шотландскому хирургу, гинекологу. Он хотел сделать ему комплимент о его великом открытии в медицине. Потому что доктор Симпсон
открыл анестетические свойства эфира и хлороформа. Это то, что открыл доктор Симпсон. Хирург сказал ему, когда тот молодой человек ему делает комплимент, послушайте, что хирург сказал, очень разумная вещь. Молодой человек, величайшее открытие, которое я когда-либо сделал, это, во-первых, то, что я осознал себя грешником. И, во-вторых, что Иисус Христос мой Спаситель. Поэтому в Библии написано, Иисус говорит, что пользу человеку приобрести весь мир. Да, можно приобрести весь мир без Бога. Но что толку-то? Приобрести весь мир, а потом повредить свою душу в аду. Ну что толку? Что равно в аду? Ты не возьмешь весь мир с собой после смерти. Библия говорит, что толку человеку приобрести весь мир, а свою душу погубить в аду. Поэтому прежде всего ищите, говорит Библия, прежде Царство Божие и правды Его, и все это остальное, что Библия говорит, приложится вам. Все остальное приложится нам, если мы будем искать прежде Царство Божие. Притчи 11:11. Притчи 11:11. Привет. Притчи 11:11 говорит, благословением, вы слушаете, да? Благословением праведных возвещается город. Благословением праведных возвещается город, а устами нечестивых разрушается. Благословением праведных, то праведные, мы, которые уже пришли к Богу, правильно? Которые уже служат Богу, правильно? Слушайте дальше. Нашими благословениями Бог говорит, город или страна благословляется. Поэтому я призываю вас, братья и сестры, на этой неделе давайте присоединимся к диаспоре украинской, в Канаде, в Австралии, в Западной Европе и будем молиться. Как кто может? Будем поститься на этой неделе, чтобы действительно нашими устами благословение пришло на нашу страну. Будем не только голосовать, но будем молиться, чтобы Бог сам увидел сердце всех претендентов и допустил туда те, которые Он желает, чтобы там были. Аминь. Поэтому, если вы можете поститься, возьмите пост, как вы можете. Кто может частично, кто может сухой, кто может, как можете, просто молитесь Господу, чтобы Бог помиловал Украину в этом направлении и дал нам хорошие правители. А что касается того, что это наша обязанность пойти молиться, это наша обязанность не только молиться и пойти голосовать, это Бог, Иисус даже сам нам говорит об этом. Евангелие от Матфея 22-21. 22 глава, 21 стих. Говорят ему, кесаревы. Тогда Иисус говорит им, итак, отдавайте кесарово, кесарю, а Божие Богу. Что значит кесареву? Это значит то, что требуется от нас как граждане, от правительства нашего, мы должны дать. Мы должны давать налоги, мы должны платить налоги, мы должны быть законопослушными, мы должны, Библия говорит нам, дать кесарю то, что кесарево. А то, что Богу, Богу. А что Богу? Что Богу? Чтобы служить Богу, поклоняться Богу. Человека нужно уважать, а Богу, только Богу поклоняться. На правительство, власть нужно повиноваться, но Богу бояться. То есть к Богу, кесарево. То есть это значит, иначе говорят, Иисус говорит, выполните ваши гражданские долги, обязанности. Это правильно, это законно, это нормально. Аминь. Поэтому я хочу задать этот вопрос еще раз. Кто не планирует идти голосовать? Кто не хочет? Поднимите свои руки теперь. Ни одного человека уже нет. Слава Богу. Дайте славу Богу. Аллилуйя. Теперь все уже поняли, что надо идти. Еще одно место Писания прочтем. 1 Петра,
2 глава, 1 послание Петра 2, 13 по 14 стихи. 13 по 14 стихи. Что написано? Итак, будьте покорны всякому человеческому начальству. Видите, Библия говорит, чтобы мы были покорны начальствам. Так, для Господа, сорули, как верховной власти, правителям ли, как от него посылаемым, для наказания преступников и для поощрения делающих добро. Так, это значит, мы должны послушаться власти и повиноваться правителям нашим. Это то, что Бог хочет, чтобы мы делали. И в этом направлении тоже хорошо было бы, если мы будем законопослушными. Слава Господу. Давайте будем молиться. Я попрошу нас просто помолиться за нашу страну сейчас. Чтобы Господь дал разумение людям сделать правильный выбор. Чтобы, вы помните то, что мы читали сначала? Написано, когда умножаются праведники, народ веселится. Чтобы наш народ мог веселиться, мы помолимся, чтобы Бог позволил народу делать правильный выбор. Чтобы Он дал им разумение. Чтобы Он дал им мудрость делать правильный выбор. Аминь. Давайте преклоним нашу голову, будем молиться. Господь, во имя Иисуса, мы благодарим Тебя за Слово Твое, которое мы слышали сегодня. Мы просим Тебя, Господь, чтобы своей силой, Твоим разумением, Господь, Твоей мудростью, чтобы Ты вселил наших людей, нашего народа, во все избиратели, Господь, чтобы они могли делать правильный выбор. И чтобы все могли, Господь, они могли сверхъестественно быть водимым и проголосовать за праведников, за людей, которые боятся Тебя, которые уважают Тебя и которые захотят улучшения своему народу, которые захотят, Господь, принести пользу этой стране. Я прошу Тебя, Господь, двигайся сверхъестественно над процессом выборов, Господь, над избирательной кампанией, Господь, над самими избирателями и над самими и программами их, Господь. Мы просим Тебя, помоги нам делать правильный выбор, Господь. И чтобы наша страна увидела свет, чтобы наша страна увидела Твое искреннее процветание. Мы благодарим Тебя, Господь, за это слово, которое мы слышали. Мы благодарим Тебя за братьев и сестер, которые идут во имя Твое. Господь, иди перед ними. Приложи дорогу им, Господь. И прославь Твое имя в них и через них. Мы славим Тебя. Тебе слава и хвала. Во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал Аминь.